Очередной раз в приезд э, делегации Национального проекта нового Житие" в лице первого заместителя в администрации президента Рина Акимовой, который является непосредственным куратором и этого проекта. Э, прошло более двух месяцев, как мы трансформировались из Центра охраны здоровья матери и ребенка в областной перинатальный центр, и сегодня мы уже можем подвести маленькие итоги нашей работы. Цель совещания, которое будет проведено на базе нашего перинатального центра, это логическое продолжение проекта развития перинатальной помощи, это развитие перинатальной помощи. уже второго этапа перинатальных центров, которые есть практически уже а теоретически давно отработаны в нашей области. Мы надеемся, что сегодняшнее совещание даст новый толчок в развитии э, нового этапа реформ перинатологии в Житомире и таким образом выведет нас на новую орбиту, э, которая непосредственно уже связана с развитием помощи в регионах в регионах.